Ровно год назад люди познакомились с качественным подходом к похудению, индивидуальному и ежедневному. С тех пор в 12 городах России, Германии и Австрии 157 человек сбросили 1836 килограмм жира. Невероятно, но именно в Волгодонске нашли специалисты в области питания, которые смогли научить, как правильно питаться и худеть. А теперь все знания и накопленный опыт проекта «Стоп Жир» легли в основу меню здорового питания от сети пиццерий «Камин». Камин пригласил меня, да, выразил такую идею. Я, естественно, с радостью это все поддержал, мне было приятно и сразу вцепился зубами и начали работать. Вот. Блюда оценены людьми очень хорошо, они действительно вкусные, потому что Камин умеет готовить, это раз, и у Камина очень хорошее оборудование для того, чтобы все это сделать. Меню совместно со специалистами по здоровому питанию и шеф-поварами разрабатывалось в течение 3 месяцев. За это время удалось создать более 30 уникальных кулинарных произведений. Количество выбрано не случайно. Ни одно из блюд не повторится в рационе в течение месяца. Огромный ассортимент, и пища такая прям легкая, вкусная. Иван Андреевич Самсонюк — это самый, наверное, лучший диетолог, которого я знаю, который, наверное, есть. Презентация новой кухни Камина венчала год работы проекта «Стоп Жир». Она собрала избавившихся от лишних кило волгодонцев, представителей бизнеса и власти Волгодонска, а также обладателей утонченного вкуса и настоящих гурманов. Новую кухню оценили на отлично. Оцениваю я по 10-бальной шкале вообще на 10, просто очень круто. Проект очень крутой, я так думаю, что именно с медицинской точки зрения подходит только Ваня у нас в городе. Все остальные проекты похудения тоже хорошие, но здесь очень крутой подход, очень масштабно, вкусно, очень вкусно. Вкусно, и можно жить, и вкусно, когда ты надеваешь платье, а оно тебе вот здесь вот чуть-чуть велико, это очень круто. Продуктов, используемых в меню, невероятное количество. Среди них черный и бурый рис, низкожирные сыры, кедровые орехи, цельнозерновая мука и другие, представляющие особую ценность для здорового питания продукты. Большая часть закупается отдельно, только для использования в меню правильного питания. Представлены все пищевые группы, организм будет получать все необходимые витамины и микроэлементы. Разнообразие – один из самых главных принципов питания, объясняет руководитель проекта «Стоп Жир». Не надо себя ограничивать, нужно правильно питаться и худеть. Ожирение – это несет очень много сопутствующих заболеваний, как стенокардия, гипертония, сахарный диабет и суставы и все такое. Я просто в медицине работаю и сталкиваюсь с тем, что даже очень много детей, страдающих ожирением на данный момент. И поэтому я к этому проекту отношусь очень положительно. Я нисколько не сожалею, что в нем участвовала. Проект стартует в новом качестве. «Стоп Жир 2.0» предусматривает работу не только диетолога, но и врача-невролога, мануального терапевта и профессионального тренера Михаила Иванова. Это, к слову, один из самых сильных людей Волгодонска. Под его руководством люди не только худеют, но и становятся чемпионами в различных силовых дисциплинах. Еще одно новшество – выход мобильного приложения «Стоп Жир». Вся работа с участниками проекта проходит дистанционно, и теперь все консультации и рекомендации можно будет получать еще быстрее и удобней. Так же легко, как отведать новую кухню. Просто позвоните до 14 часов в Камин по телефону 25 66 40, и уже после 19:00 вам доставят все блюда для следующего дня.